С начала соревнований в 10 часов и 19 числа в 10 часов командное соревнование. Просьба представителям, представителям выходить на предварительные встречи, э, секундировать. В программе написано, в положении написано министерством, как представители должны выходить и секундировать. Финальный блок. В костюмах Газлочка, без э, сумок, без этих вот аппаратов, без этих вот ноутбуков. С, э, на, на соревнованиях будет работать э, видеосистема, видеоповтор, камеры будут стоять с двух сторон. Вот. Судьи будут э, на тотале работать, арбитр будет один и два боковых будут сидеть возле комиссара. Вот. Так что я надеюсь, что соревнования пройдут на высоком уровне. Мы, мы сегодня приехали сюда работать вместе и отбирать команду для участия в чемпионате Европы и мира. Если будут какие-то вопросы, мы обязательно, видео повтор есть, здесь присутствует ответственный за судейскую комиссию Александр Геннадьевич. И я надеюсь, что мы... Делаем все для того, чтобы был отобран чемпионы и призеры были отобраны именно по борьбе. Я желаю... Чувак...